Всем привет, с вами Инкромен. Я вам сегодня покажу, как построить вот такой чудненький каминчик. Нажимаем на этот рычаг. Он горит и освещает вашу комнату. Нажимаем на этот, и он сегодня горит. Но я сделал более попривлекательную версию. Только я поменял их сторонами. Вот тут почти так же. Возможно, там не лагает, но у меня что-то лагает из-за бандикама. Ну, я постараюсь его вам построить. Там увидите поршневой лифт, который я покажу потом в следующем выпуске уже. Ладно, и как же такой каминчик нам сделать? Ну, тут уже у нас все, что нам нужно. Адский кир. Ну, почти. Так, нам только остался раздатчик взять. В этой области что-то очень много сеток. Ну вот, мы, в принципе, уже заготовили основу. Но я кое-что забыл. Так, ну вот. И там мы ставим липкие поршни. Ну, чтоб... Можно их с другой стороны поставить, но я решил их сюда поставить. Итак, извините, у меня тут была кое-какая неполадочки с видео. Итак, ну, мы почти все сделали, осталось только его подключить. Так, это очень важно. Если делаете полностью, по-моему, туториал. Извините, за меня просто кошка мяукает. Не обращайте внимания. Ну, в общем, мы уже почти все, в принципе, сделали это. Ну, сейчас я сделаю один. Опять этот русификатор задрал меня. Ходить не надо. Это как раз хорошее время для испытания его. Ладно, ладно, же ночь. Ну да, сейчас нам нужно только взять огненные шарики. 2 стака. 1 стак в этот раздатчик. Другой стак в этот раздатчик. Ну, можно больше, но я просто так. Ну, как вы видите, он у нас горит. Нажимаем на этот рычаг, и он погорает. Ну, как его сделать? Сейчас я его включу. Ну, ладно. Думаю, на этом можно нам попрощаться. С вами был Игромен. Всем спасибо за просмотр. Пока.